Доброе утро всем. С вами снова я, Андрей Блинков. Сегодня четвертый день наших тренировок на этой неделе. Сегодня мы будем прорабатывать мышцы груди и мышцы рук. Первое упражнение, которое мы будем выполнять, это жим гантелей лежа на горизонтальной скамье. Жим лежа гантелей будем выполнять 4 подхода по 10-12 повторений. Разница от выполнения классического жима лежа штангой в том, что в верхней точке подъема мы гантели будем сводить вместе. Это нам даст дополнительную нагрузку на грудные мышцы. Стараемся грудью тянуться навстречу. Следующее упражнение – жимы гантелей на наклонной скамье. По тому же принципу, что и жим лежа, гантели в верхней точке сводим вместе. Пускаем вдох, поднимаем выдох. Поехали. гантелей на наклонном скамье также 4 подхода по 10-12 повторений. Вес в каждом подходе снарядом увеличиваем. Следующее упражнение – это отжимание от пола переходами вправо и влево. Это упражнение помимо того, что очень сильно нагружаются грудные мышцы, в нем работает целое множество мелких связок, сухожилий, мышечных волокон, которые в базовых упражнениях не задействованы. Рекомендую выполнять это упражнение раз в неделю, три подхода, хотя бы по 10 раз. Ноги вместе, руки немного шире, чем ширина плеч. Выполняем данное упражнение. Но сегодня мы будем использовать слабо изогнутый гриф. Почему? Если выполнять данное упражнение прямым грифом, бывает очень неприятное ощущение в кистевых суставах. И рукам тяжело разворачиваться на прямой гриф. Поэтому гриф слабо изогнутый. Берем такой вес, который мы можем делать с усилием 10-12 повторений и выполняем 4 подхода. Выполняем данное упражнение. В нижней точке... Руки полностью не выпрямляем. Потому что это очень сильно перегружает связки локтевых суставов. Следующее упражнение разгибание рук на блоке в кроссовере. Мы используем веревку сегодня. Упираемся руками вот в эти подушки. Берем вес такой, что мы можем сделать 10-12 повторений. Выполняем 4 подхода. Ну, поехали. Локти прижаты к корпусу. Делаем вдох. На выдохе разгибаем руки. Хочу обратить внимание, что вот здесь, на самом старте у меня напряжены только кисти. Трицепс полностью расслаблен. Это даст максимальный эффект в его развитии. Вдох, и на выдохе выдох. Следующее упражнение, которое мы будем выполнять сегодня, это long лифт гантелей. Берем гантели, которые мы можем сделать 10-12 повторений. И выполняем данное упражнение. Поехали. Данное упражнение выполняем три подхода по 15-20 повторений. На этой неделе мы выполнили с вами 4 тренировки. Некоторые упражнения мы оставили с предыдущих тренировок, некоторые поменяли. Некоторые усилили тем, что начали выполнять пирамиды, то есть больше вес, меньше количество раз. Некоторые упражнения совершенно новые. К чему я веду? Чтобы постоянно развиваться и улучшать свои силовые показатели, улучшать э, качество подготовки, вы должны постоянно разнообразить свою тренировку эффективными упражнениями, которые будут развивать ваши слабые стороны. Никогда не останавливайтесь на достигнутом. Постоянно ищите ключи к развитию повышает интенсивность тренировок, будь то и либо количество повторений, либо вес штанги, либо новое упражнение. Никогда не останавливайтесь. С вами был я, Андрей Боленков. До новых встреч.